Здравствуйте, коллеги! Я хочу сегодня рассказать о такой вещи, как скрип непонятный в дверях, а также в обшивках всяких там и непонятных делах. Это касается не только «Жигулей», но иномарки тоже могут этим грешить. Даже покупая, как там, вот, например, у меня Лада Приора, все советуют от Audi покупать, там от Ларгуса всякие эти заклепки. Но поставив, опять дверь скрипит. Я начал выяснять, в чем эта причина. И нашел. Все заключается в том, что вот они заклепки, которые стоят в двери. Сейчас снятая обшивка у меня. И вот заклепка стоит. И посмотрите, пожалуйста, на нее. Она вся болтается в своем посадочном окне. Что с ней делать теперь? Способ очень простой. Просто берем заклепку. Ну, пистон это у меня как бы сейчас от Audi, конечно, купленный. Тут с поролончиком с каким-то, с прокладкой. Но это без разницы. Даже если поставить родные по новой технологии, то они будут держаться крепко, ничего скрипеть не будет. Вот у меня, например, стоит старая. Она жестко стоит на своем месте. А всего, что нужно, это мелочь. Перед установкой обмотать чуть-чуть изолентой. Вот в этом месте как раз, где в пазик вот в этот, где, который вставляется в обшивку в саму, не в дверь, а в обшивку двери, например. Все, она сюда засовывается жестко и ничего не болтается. Тут, да, это уже как бы, вот она как отрывается, смотрите. Это пример, как она держит. То есть держит намертво, что отрывается прямо от самой обшивки. Так что у кого такая проблема, пожалуйста, делайте так, не стесняйтесь, и все будет нормально. Все, всем спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дальше будет только интереснее. Спасибо.